Закон о тихом часе запрещает проводить шумные ремонтные работы в многоквартирных домах и общежитиях в период с 13 до 15 часов. Нарушителей спокойствия в тихий час будут штрафовать. Граждан ждет штраф от 1 тысячи до 2 тысяч рублей. Для должностных лиц предусмотрены штрафы до 5 тысяч рублей, для юридических лиц до 15. В новостройках тихого часа не будет 1,5 года с момента ввода домов в эксплуатацию. Запрет не распространяется и на особые случаи, такие как ликвидация аварии или неотложные работы, связанные с обеспечением безопасности граждан. Новые правила начнут действовать с 3 октября 2020 года.